вот вчера сильный такой ветер был, мы слышим грохот. Окна посмотрел, упало, значит, выше уже до 10-го этажа. Никто, ничего, дворника нет, эти плиты лежат, вот эта куча вчера вообще была завалена, аж туда на дорогу, которая идет на улицу. Приехали машиной, начали вот это все убирать, ленту повесили, чтобы народ не ходил вдоль дома.